Я могу заставить тебя кашлять. Стой, ты мне не веришь? Я докажу это. Задержи дыхание. Поставь лайк и не дыши. Попробуй подписаться, пока не дышишь. Теперь смотри на эту точку и не дыши. Комментарий, если я смог доказать тебе. Но в моем телеграм-канале я каждую неделю раздаю робуксы. Скорее смотри.